Привет, друзья! Вы на канале Карева «Жизнь на Кипре». И сегодня я для вас сняла видео, чтобы рассказать, какая недвижимость продается на Северном Кипре, коснуться темы вторичной недвижимости, первичной, а также темы титула. На Северном Кипре сейчас ведется огромная стройка. Наступил звездный час Северного Кипра. С каждым днем все больше и больше людей хотят купить недвижимость для инвестиций, а также для жизни. И Северный Кипр уникален тем, что здесь все места, в которых продается недвижимость, будь это район Эскилия, Эссентопе, район Гирны, они все хороши по-своему. И здесь нет такого, это плохое, это хорошее. Здесь вопрос вашего вкуса, что вам больше нравится, что у вас в приоритете. Например, район Эскиле, он более новый. Там 15 лет назад не было ничего. И сейчас там построили комплексы. Там шикарные пляжи, там очень хорошее море. Комплекс в комплекс перерастает. В общем, там целый город, и стройка ведется. Мы видели планы, и там будет еще лучше и круче. Там очень хорошее место для инвестиций, и также очень нравится людям там жить. Но не всем. Некоторые люди поторопились, купили там недвижимость, не знаю, по разным причинам, и они жалеют об этом. Также есть район наш, Гирны. Здесь хорошо для инвестиции, долгосрочная аренда очень хорошо пользуется популярностью. Также хорошо для жизни. Но не всем людям здесь также нравится. Некоторые хотят жить в районе Эскиле. Здесь им недостаточно все красиво, недостаточно фонарей, недостаточно тротуаров. Здесь более такое уже обжитое такое место. И многим людям здесь не нравится. Здесь более грязно, скажу честно. И, конечно же, мне хотелось, чтобы все это было более так причесано, чтобы сюда больше вкладывали деньги и делали красивые дорожки, тротуары, скамеечки, прогулочные зоны. Но таковых мест здесь очень мало. Есть также район Эссентопе. Это хорошее место для инвестиций. Но у меня есть знакомый, который говорит, что я там живу уже 5 лет, и я оттуда никуда не уеду. Мне там очень нравится. То есть я делаю вывод, что даже здесь не то, что есть хорошее место для инвестиций, а здесь каждое место хорошо по-своему для определенных людей, с определенными целями, с определенным характером, семейным положением, какими-то жизненными понятиями. То есть каждый район для определенных людей. Мы все разные, и у нас мысли разные, и это хорошо. И поэтому, как я говорю, на вкус и цвет фломастеры разные, все покупают в том месте, где им нравится. На своем канале мы хотим максимально больше вам дать информации про недвижимость на Северном Кипре и вообще про жизнь на Северном Кипре. Почему мы плавно перешли в недвижимость? Ну, потому что вы сами задаете нам только вопросы. Вы нам не задаете вопросы, а почем там сыр, или как колбаса стоит, или что-то. Вот нам тема образования людям важна, тема работы важна и тема недвижимости. Все остальное, оно как бы само собой. То есть, в основном это 3 темы, которые волнуют людей на сегодняшний день для инвестиций и либо для переезда на Северный Кипр. И поэтому мы вам рассказываем про школы, про университеты, про работу. Больше еще будем рассказывать про работу. И также мы рассказываем вам про недвижимость. Также показываем, где мы гуляем, как нам нравится, нам не нравится. Наше мнение вы тоже смотрите, мы же обычные люди. Вот. Наша задача без всяких приукрас рассказать вам правду про Северный Кипр. И переходя к теме первичного или вторичного жилья, я вам хочу сказать, что Северный Кипр, он хорош тем, что он уникален, что здесь в каждом месте есть люди, которым нравится именно их место. Вот у нас есть чат Северного Кипра, и когда там задают вопрос, а где лучше жить, у нас там в Эскиле лучше или у нас в Гирне лучше, начинаются перепалки, то есть люди начинают защищать, как лягушка свое болото. Это хорошо. Я делаю выводы, что это хорошо. То есть они там купили, им нравится, они там купили, им нравится. И они живут, их защищают свое место. Супер. Также мы вам открыто рассказываем, какой застройщик где что строит, и как называется то место, как называются эти комплексы, объекты. Да? Мы открыто все рассказываем, показываем, мы даем контакты напрямую и делимся своей скидкой со всеми нашими подписчиками. Я хочу вам рассказать про первичную и вторичную недвижимость. Начнем с вторичной недвижимости. Вторичная недвижимость имеет свои плюсы и минусы. Плюсы вторичной недвижимости в том, что
она уже полностью готова к заселению. Там уже есть мебель, бытовая техника, обычно выплачены все налоги. Кстати, обращайте внимание, чтобы они выплачены были, и получен титул. Обращайте внимание на титул вторичной недвижимости. Сейчас я о нем расскажу. Также плюсы вторичной недвижимости в том, что вы можете уже оценить состояние дома. Уже прошло время, как говорится, как машина прошла обкатку, так и дом. Уже когда ему там 3-5 лет, вы уже видите, что там вылезло, где там краска, где трещины. То есть можно оценить его состояние. Потому что когда вы покупаете новую недвижимость, вы не знаете, что с ней будет через год, через 2, через 3 и дальше. Также плюсы вторичной недвижимости, что комплексы, где они находятся, уже обустроены, там хорошее озеленение, выросло все красиво и замечательно. Минусы вторичной недвижимости в том, что нужно сразу оплатить. Там нету рассрочек, нужна стопроцентная оплата. Второй минус в том, что сам дизайн и материалы, из которых строился дом 5-10 лет назад, но они были хуже, потому что сейчас мир не стоит на месте. Естественно, сейчас усовершенствованы все строительные материалы, сейчас красивые дизайны. И если 8 лет назад я не могла найти белую дверь к нам домой, только была София дорогущая, то сейчас белых бюджетных дверей очень много. Я прошла много ремонтов и скажу, что сейчас обои, которые 10 лет назад мы заказывали в каталоге, нам везли за бешеные деньги, сейчас продаются в любом магазине. Приходи и бери. Сейчас нету вот этого дефицита. При покупке вторичной недвижимости также обращайте внимание, какого года дом. Не стоит покупать дом старше 10 лет. Вот покупать нужно в районе 5 лет плюс-минус, потому что вы понимаете, что вы потом будете его продавать через какое-то время. А здесь срок службы у домов, они не такие, как в наших странах. В наших странах, если взять дом, который был построен там 50 лет назад, и здесь дом, который был построен 50 лет назад, это абсолютно разные дома. Также при покупке вторичного жилья обращайте внимание на титул. Какой титул, и чтобы вот у вашего продавца он был. И обязательно нужно переводить его, потому что, не дай бог, что-то случится с вашим продавцом, то все. Эта недвижимость может зависнуть, и будут у вас проблемы. Если титул на застройщике, я рекомендую тоже переводить на себя, не экономить вот эти деньги, потому что вы уверены, что застройщик будет через 40 лет, через 30-40 лет. То есть тут все адвокаты, все юристы, с которыми мы консультировались, они все в один голос говорят, что вторичную недвижимость нужно обязательно полностью оформлять с переводом титула. На вторичную недвижимость можно взять кредит, но знайте, ипотеки не дают на Кипре, знайте, что если вы захотите взять кредит на вторичную недвижимость, то вы должны получить разрешение на титул. Это делается минимум полгода. То есть ваш продавец должен ждать полгода, пока вам дадут разрешение на титул, и выдадут кредит и заплатят ему. То есть навряд ли на это кто-то пойдет, поэтому имейте в виду, что кредит можно взять, но это нужно получить разрешение на титул. Вот это основные плюсы и минусы вторичной недвижимости. Есть хорошие варианты вторичной недвижимости на рынке, они попадаются, но проанализировав рынок вторичной недвижимости, я скажу, что хорошие дома с хорошей мебелью, в хорошем месте стоят много. И проще иногда купить первичную недвижимость, найти хорошее, выгодное предложение, чем вторичную. Сейчас плавно перейдем к первичной недвижимости. Чем же она так интересна? А интересна она в том, что на Северном Кипре все застройщики, они тесно связаны с правительством и находятся под их покровительством. И они предлагают очень хорошие условия рассрочки. Наверное, Северный Кипр – это одна из стран в мире, единственная даже, я скажу, где такие лояльные условия рассрочки. Вам необходимо заплатить 30% от стоимости, и вам дают рассрочку на 5 лет, на 6 лет, даже кредит на 10 лет можно по первичке получить без проблем. Только показать нужно свой доход, что у вас на счету есть движение денег. В общем, очень выгодные условия приобретения недвижимости сейчас на Северном Кипре, потому что хотят его популяризировать, чтобы как можно людей больше приехало сюда и отдыхать, и жить, инвестировать. В общем, этот остров хотят поднять на уровень других среднеземноморских стран.
Потому что вот если взять Средиземное море, то все курорты уже так очень буйно развились, а Северный Кипр, он спал. Первичная недвижимость, она хороша тем, что она построена с более новых, усовершенствованных материалов. То есть там уже антикоррозийные покрытия, шумоизоляция хорошая, система отопления проведена, кондиционирование. Сейчас такие красивые дизайн-пакеты, плитка, которая раньше, я знаю, очень дорогая была, сейчас она более доступная. Прошло время, и сейчас то, что раньше покупалось в очень дорогих бутиках мебельных, сейчас в обычных магазинах продаются. И это все внедряется в новые проекты. Поэтому сейчас красивые очень проекты. Я скажу, что если Северный Кипр, вот все застройщики все свои планы осуществляют, как хотят, вот прямо на картинке, я скажу, что эти проекты переплюнут другие средиземноморские страны, потому что там-то уже построено, а здесь еще только вот все новенькое. Первичную недвижимость, конечно же, нужно покупать на стадии котлована, потому что нам показывали проект, где квартиры-студии стоили 40 тысяч, и к концу завершения еще не сдался комплекс, но уже там квартиры-студии перепродают и их покупают, самое главное, за 70 тысяч. Вы понимаете, насколько хороший инвестиционный? Это еще не сдалось. Что там будет дальше, какие цены, я не знаю. Поэтому очень хорошо покупать на стадии строительства. Ну, конечно же, тут есть риски. Пандемия, не сдадут, возможно, в срок, не хватает рабочей силы. Понимаете, любая инвестиция, она рискованная, поэтому вы сами принимаете решение, мы вам лишь даем информацию. Я не буду петь песни, как риэлторы, что вот, тут настолько вырастет, тут это. Я не буду. Если вам интересна тема инвестирования на Северный Кипр, то, пожалуйста, обращайтесь, пишите нам, звоните, мы вам поможем, дадим вам хорошую скидку, и вы останетесь довольны. Также у первичной недвижимости есть свои минусы. Дом еще не построен, и человеку негде жить, приходится снимать. А также, если он хотел инвестировать, уже там сдавать в аренду, то он не сможет это делать, пока дом не сдаст. Часто территория еще не озеленена, не обустроена, есть какие-то вот организационные моменты, которые надо пройти. Также, покупая первичную недвижимость, вы должны не забывать, что нужно заплатить налоги. 0,5% гербовый сбор, вы должны также заплатить НДС 5% в течение 2 лет и получить титул. Это 3% от стоимости недвижимости на первое жилье. До Нового года 1% акция, не знаю, может продлят, на последующие 6%, затем 9% и так далее. Также хочу еще такой момент заметить, вот рассказать. Меня спрашивают, кто хочет инвестировать. И спрашивают, какой налог на прибыль нужно платить от сделки. Смотрите, вы покупаете недвижимость за 40 тысяч фунтов на стадии строительства. Объект уже построился, и вы хотите его продать за 50 тысяч фунтов. Вы должны заплатить 0,5% гербовый сбор и заплатить 5% НДС. И потом вы можете продавать свой объект. Вы можете эту сумму НДС сверху накинуть на стоимость и сказать, что за налоги все уплачены, и тогда покупателю не надо будет ничего платить, либо не набрасывать, вы как уже сами захотите. И вы должны на эту разницу 10 тысяч фунтов заплатить 4% налога на прибыль. В общем, есть свои определенные нюансы, есть моментики, есть такие хитрости, от которых можно уйти. Свяжитесь с нами, кому интересны вот эти вопросы, мы вам все детально расскажем. При покупке первичной недвижимости вы также обращайте внимание на титул. Есть титулы разные. И смотрите, чтобы вблизи вашего объекта не было военных баз, потому что иностранец никогда не получит титул, если меньше, чем в 500 метрах находится военная база. А на Северном Кипре их очень много. Титул, потому что это единственный документ, который показывает, что вы полноправный собственник этой земли на Северном Кипре. И ваша недвижимость, построена на Северном Кипре, принадлежит именно вам. Спрашивайте у застройщика, какой титул получен на строительство на этой земле, и просите, чтобы он вам показал. Я рекомендую все сделки по вторичной и первичной недвижимости проводить через юриста. Именно он сможет сделать запросы в банк, чтобы
чтобы посмотреть, а не взял ли ваш застройщик ипотеку под строительство этих комплексов, не обременена ли недвижимость. Юрист поможет вам при даже предоплате оформить в кадастровом агентстве договор, чтобы уже застройщик не смог продать именно этот объект, именно эту квартиру еще кому-то. Юрист выполняет очень важную работу. Он также дальше ведет сделку, помогает в налоговую подать документы, в кадастре зарегистрироваться, в МИДе подать на титул. Я сейчас общалась с парнем, в 2014 купил себе дом, он не проводил сделку через юриста, не проверялась эта сделка. Дом, по-моему, был первичный, кстати, строительство. И сейчас его этим летом арестовали. И он нанял юристов, чтобы сейчас разбирали, что с этим домом. Я не знаю, чем это закончится, но я хочу сказать, что вот юристы, титул — это ваша основа. Вы должны это знать при покупке недвижимости на Северном Кипре. Спасибо, друзья, вам, что вы были с нами эти 15-20 минут. Я хотела как можно больше вам рассказать, дать полезной информации. Я не скупа на информацию, я всегда делюсь. Мне очень нравится быть полезной. И я работала раньше, работала больше 10 лет зам главного бухгалтера. И очень ценили меня руководители за то, что я много-много всего знаю, и я стараюсь это все рассказать. И получался такой какой-то обмен, что я даже не хочу получить информацию, она ко мне приходит сама, и я максимально ее всем рассказываю. И поэтому я хочу с вами делиться, рассказывать. Мне это очень интересно. Я вообще нашла себя, я чувствую себя тут Евлеевой в «Орел и решка». Вам тут рассказываю, такой у нас travel-канал, и мне это нравится. Поэтому я надеюсь, что я буду полезна. Обращайтесь. И я хочу как можно больше найти в окружении людей, которым я буду и полезна, с которыми мы будем дружить, общаться. Мне нравится Кипр, я хочу здесь жить, я хочу здесь как можно больше проводить времени, поэтому здесь есть свои плюсы и минусы. Некоторых людей я отговорила сюда ехать, скажу честно, и когда мне звонит человек, рассказывает, что он продает единственную квартиру и хочет приехать на Кипр, и я вообще говорю, где вы тут будете работать, а где вы будете детей тут учить, за деньги какие? И я рассказываю то, что не рассказывают многие, и иногда я, может, в своих видео тоже не полную даю информацию, поэтому я скажу так, что Кипр любит деньги, сюда надо, чтобы ехали люди с деньгами. Если у вас нету денег, то здесь, тут тяжело вам будет, правда. Здесь будет тяжелее, чем в том месте, где вы все-таки граждане какой-то страны, где вы уже долго прожили, у вас есть какие-то родные, смогут вам помочь. В общем, я опять отошла от темы. В общем, ребята, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите в комментариях ваши отзывы. Если вам нужна помощь какая-то на Северном Кипре, пишите, звоните, мы вам готовы помочь. Если нужна информация по недвижимости, также обращайтесь. Мы сотрудничаем напрямую с застройщиками, мы снимаем для вас видео, не скрываем информации. Мы своей скидкой делимся с нашими зрителями, подписчиками. Обращайтесь к нам, ставьте лайки. До новых встреч. Пока-пока.